Всем доброе утро, с вами Серый Рыболов, и сегодня мы отправляемся на рыбалку на Петровский пруд, Домодедовский район. Скорее всего, сегодня заключительная рыбалка этого сезона, так как на следующей неделе уже плюс 5, всю неделю почти будет, и лед, наверное, уже не выдержит. Так что сегодня мы снимаем заключительную часть наших обзоров на зимнюю форелевую платную рыбалку. Поехали! Морозило чуть-чуть сегодня. Интересный водоем. В принципе, как мы ехали до Юсупова, только ближе. Смотрим, есть ли места. Места вроде имеются. Народу вроде пока не так много. Вот так вот выглядит путевка. 2200, 4 пассивные снасти плюс 1 актив. Как видите, путевки выписываются в теплом помещении. Это первый водоем. Плюс еще водоем оснащен комнатой отдыха. То есть можно здесь чай, кофе попить, конфеты, все это бесплатно здесь. До запуска взял одну штуку. Все говорят, что это не очень хорошая примета. Но посмотрим. Вот небольшая здесь. Вот на эту, на которой больше всего всегда ловится. Помогли соседи. Так не видел поклевку, как обычно. Тут администрация очень пристально следит за выполнением правил. Запретили ставить кружки на занимаемые лунки. Но с одной стороны это хорошо, да. And close your eyes. Feel the energy inside. Chili bow, chili bow, chili bow. Fire! Нормально. Не сильно крупная. Что, попробуем на ратле начать? To an end, and we start again. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHV's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHV's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHV's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHV's got the melody. Be good, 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 yeah, be good. That should be good, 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 yeah, be good. Обрыв. pressure, feeling the kicks. You love the sound, we need you to
московские билеты. В общем, только что вот эта рыба утащила мою удочку, как-то через рамку прошла. Но есть на водоеме добрые люди, которые вытащили мою удочку с рыбой в лесу. Спасибо. Привет передаю. Последние 2 часа у нас полная тишина, народ разошелся, если вы обратите внимание, смотрите назад. Я решил поискать рыбу в полях. Тут ни одного человека нет, можно здесь. Сейчас походим по лункам, посмотрим. В принципе, в активе уже 4 штуки. Нормальный, средний результат. Ну, я рассчитываю еще поймать. А, вот он, вон он, к тебе ближе пошла. Вон, видишь? Ага. Что хотелось бы сказать в завершении сегодняшней рыбалки. На самом деле приятно, когда люди вкладывают душу в свою идею, свое начинание. Этот водоем именно такой. Здесь люди, которые хотят, чтобы у других людей получился праздник, отдых, но при этом они на этом зарабатывают бизнес. Все, в принципе, логично и доступно. Хороший водоем. Сегодня, несмотря на такую погоду, поймали 5 штук. Одну даже, мне кажется, ну, нет, на самом деле, это показалось. В принципе, вот эти 2 крупненькие, но не такие, не самые крупные, которые когда-либо у нас были. Можете смело сюда приезжать, так как водоем новый достаточно, 2 года он работает, но он постоянно развивается. Для вас будут созданы условия и удобства. Не пожалеете.